Всем привет! В этом видео я в очередной раз буду испытывать разные виды соединений. Ваговский зажим на 20 ампер под провод 1,5-2 квадрата сечением. Это зажим именно типа Вага. Здесь такие. Написано на корпусе не СМК. Далее скрутка. Простая скрутка, без сварки. То есть буду сравнивать вот эти два вида соединения. Почему именно скрутка? Потому что все пишут, что скрутка, она, согласно правилу устройства электроустановок, запрещена. Ну так оно и есть на самом деле, да. Простая скрутка, без сварки и без пайки, она запрещена. Но я буду сравнивать именно без пайки и без сварки вот с таким зажимом. И буду определять переходное сопротивление в этом месте соединения двух проводов. Здесь и здесь. Сравнивать еще буду вот с таким цельным проводом. То есть такой же длины я взял цельный провод и буду сравнивать сопротивление. Вот, в общем, получилось у меня вот таких три вида соединений. Но вот соединений-то два и один цельный. Вот. У меня появился микроамметр. Вот он, микроамметр. Сейчас пока он у меня заряжается, аккумулятор зарядится, и я буду производить замеры. Должен вам сразу сказать, вот у меня есть вот такая гирлянда. Здесь 50 соединений с помощью Вага. Я попытался замерить микроамметром всю вот эту гирлянду из 50 штук. То есть вот сюда вот подключал микроамметр. Он у меня показал более 20 тысяч микроом. Более 20 тысяч. То есть больше 20 тысяч он уже не меряет, не измеряет. Он измеряет только если сопротивление менее 20 тысяч микроом. Ну, вроде бы да, оба-на. Не меряет. Большое сопротивление. Ладно. Взял я, у меня еще есть вот такие скрутки. Тоже 50 штук. Все это я подготовил для дальнейших испытаний. Скрутки по 3 сантиметра, не сваренные, не спаянные. Вот. Подключил их тоже к микроамметру. Подключил, замеряю. Тоже больше 20 тысяч микроом. Вот, ну, тут длина провода получается около 5 метров. И вот на этом протяжении 50 скруток и 50 ваговских зажимов. Сопротивление больше 20 тысяч микроом. Вот. Поэтому мне придется с помощью микрометра измерять вот только одно соединение. Либо один ваговский зажим, либо одну скрутку. Но сейчас я камеру переставлю и уже покажу сам процесс. Итак, начинаем. Итак, замеряем сопротивление винтовых соединений. Включаем микрометр. Так, готов. Напряжение аккумулятора 6,41 вольта. Так, сейчас я запишу. 6,41. Так, ну вот. Так это все выглядит. Два винта. Так, измеряем. Так, 313,1 микроом. 313,1 микроом. Плюс-минус 4,1 микроом. То есть, если по максимуму сопротивления брать, то 317 микроом. Это переходное сопротивление. Здесь, ну, еще, скорее всего, вот это все прибор замеряет, конечно, и соединительные провода. Вот это сопротивление мы будем вычитать из полученных сопротивлений далее. Так.
Сейчас я за место вот этой перемычки подключаю цельный провод сначала. Сюда вот подключаю. Так, ну сейчас я этот процесс снимать не буду. Покажу уже, когда я подключу. Итак, сопротивление замеряем цельного провода. Так, напряжение 6,388. Так, измерение 6809,4 809,4 микроом. Плюс-минус 69 микроом. Так, видите уже какая разница большая, да? Там было 313 микроом, тут уже 6809. Ток был 11,2 ампера. Так, сейчас я зажму скрутку 3-сантиметровую. Так, скрутку подключил. Длина проводников точно такая же. Так, вот, сейчас покажу. Точно такая же, как у ваговского зажима предстоящего. И как у цельного провода, который я предварительно вот сейчас замерял. Остается, конечно, вопрос. Некоторые скептики могут сказать, что разное усилие затяжки винтов. Ну, ребята, мне нету смысла никого обманывать. Я вот этот эксперимент произвожу впервые. Мне самому интересно, какая будет разница с помощью вот микроамметра. Поэтому затяжку винтов я делаю одинаковую. Так, напряжение 6,373. Так, делаем замер. 6704 микроома. Плюс-минус 68. Ну, то есть тут получилось только тоже ток 11,2 ампера протекал. Так получается. По сравнению с цельным проводом сопротивление уменьшилось почему-то. Да, на 100 микроом. Ну, может быть, влияет все-таки, потому что я расцепляю и снова скручиваю вот эти зажимы. Но не знаю, почему сопротивление уменьшилось за счет скрутки. Разве что только из-за того, что провод за счет скрутки стал чуть-чуть короче. Получается. Если здесь вот петля такая у провода, то у скрутки она тут не петля, она провод сразу идет вот так вот. Разве что из-за этого. Но это мои только мысли, предположения пока. Сейчас попробуем самое интересное. Зажим Вага. Перецеплю теперь его. Итак, ваговский зажим. Так, сейчас ракурс сделаю хороший. Так, включаю микрометр. Так, напряжение на аккумуляторе 6361. Так,
Делаем замер. 7186,9. 7186,9 микроом. Ток 11,2 ампера. Точно такой же при замере был. Плюс-минус 72,8 микроом. Плюс-минус 72,8 микроом. Ну, то есть вы видите, на порядок больше, чем и у цельного провода, чем и у скрутки. Но я сейчас еще раз тогда повторю замер цельного провода. Второй раз сопротивление посмотрим. Может быть, какая-то погрешность у меня была в первый раз. Еще раз зажал цельный провод. Сейчас его замерю. Сопротивление этого отрезка. Так, 6349 вольт. Напряжение аккумулятора. Так. Делаю замер. 6807,4. Первый раз было 6809,4. В принципе, два раза сделал замеры. У скрутки сопротивления меньше получается. Но за счет уменьшения длины провода. Скорее всего. Так, плюс-минус 69 микроом и 11,2 ампера. Ну и сейчас напоследок еще давайте сравним вот такое клеммное соединение. Тоже одинаковая длина провода, но зажата вот в такую пластиковую. В пластиковом корпусе там клемма винтовая, без скрутки. Просто два провода, они зафиксированы винтами. Замеряем сопротивление вот этого вида соединения. Так, соединил клеммник винтовой. Включаем микрометр. Готов. Напряжение 6341. Так. Измерение. Нажимаем. 6441 микроом. Так, плюс-минус 65. Так, опять же показывает, что сопротивление меньше, чем у цельного провода. Давайте посмотрим. Длина. Сравним. Вот он, цельный провод. Вот клеммник. Опять же, скорее всего, вот из этой разницы петли, разница в сопротивлении получается 400 микроом. Ну, по крайней мере, сопротивление не как у ваговского зажима получилось 7000 микроом, а гораздо меньше. На уровне скрутки. У скрутки у нас было 6373 микроома. Так, нет, 6704. Здесь 6441. Даже меньше, чем у скрутки. Так, скруточка. Вот она. Вот она. Так, ну давайте посмотрим, как там были зажаты провода, что даже сопротивление меньше, чем у скрутки и у цельного провода. Снимаю винт, клеммник.
Так. Как бы показать на камеру. Ну вот точка контакта. Здесь видна. Так вот, наверное, сделаю. Вот. Видно, да? Контачили, где винты. И за счет этого, скорее всего, был более плотный контакт. Показало такое сопротивление. Вот такие испытания провел с помощью микрометра Мика 1. Так, решил я все-таки еще раз произвести измерение цельного провода. Я его сделаю вот такой же длины, как расстояние отсюда до начала скрутки. То есть я его сейчас укорочу и еще раз сделаю измерение, чтобы нам знать длину только вот этого провода, вот этой части, чтобы нам выделить сопротивление скрутки и ваговского зажима по отношению с цельным проводом. Так, длина. Сейчас я длину замер сделаю линеечкой. Вот такой фирменной. Так. 16,5 сантиметров. Длина вот этой синей изоляции. Вот я его укоротил. Длина синей изоляции. Вот вы сами видите. 16,5. Сейчас сделаю замер сопротивления. Так, соединил. Цельный проводник. Так, сейчас относительно скрутки покажу разницу в длине. Так, если вот тут на винт одевать, то вот такая разница в длине. Ваговский зажим. Так. Видите, да? Так, включаю прибор. Так, у нас самое большее сопротивление цельного провода было 6807,4 микроом. Так, готов. Делаю замер. Вот сейчас сопротивление уменьшилось. 11,2 ампера было. Так, и 5941,8. 5941,8 записываю. Плюс-минус 64 микроома. Плюс-минус 64 микроома. Итак, испытания произведены. Давайте подведем итоги. Клеммник, ваговский зажим и скрутка. Конечно, самый феноменальный результат показало клеммное соединение вот это вот в испытаниях. На втором месте скрутка простая, без сварки. И последнее место занял ваговский зажим. Вот такие результаты. Делайте выводы. Опять в очередной раз ваговский зажим показал самые худшие, к сожалению, результаты. Так, сразу должен уточнить, ребята, коллеги, электрики, пожалуйста, давайте в комментариях без мата, без оскорблений, просто говорим свои мнения, высказываем их, делаем это с уважением друг к другу. Я буду просто-напросто все матерки удалять, все оскорбления я буду удалять. На этом все. Всего доброго. До свидания.